Во всех мечетях читали Коран, а нуждающимся раздали милостыню. Мусульмане России отметили один из самых важных религиозных праздников – день рождения пророка Мухаммеда. Объезды по домам злостных неплательщиков участились. Какие меры примут власти для погашения долгов? Новая высота, как известно, альпинистка Лейла Албогачиева готовится к эстафете Олимпийского огня. Здравствуйте! В эфире новости, в студии Анжелика Миржоева. Мусульмане России отметили один из самых важных религиозных праздников – день рождения пророка Мухаммеда. Да благословит его Аллах и да приветствует. Согласно традиции, он приходится на 12 число 3-го месяца исламского лунного календаря. В честь этого события в центральной мечети Назрани прочитали Мехка Маулид. Подробнее в сюжете Магомеда Асканова. Это богослужение в центральной мечети Назрани не совсем обычное. Здесь проходят основные торжества в честь дня рождения пророка Мухаммада. Да благословит его Аллах и приветствует. В соборной мечети Назрани угощения для прихожан готовы и подарки для жителей. Ведь в такой светлый день для мусульман принято раздавать всем милостыню и еду. Приехали в главную мечеть и ребятишки из школы хафизов, с которыми не каждый взрослый поспорит в искусном чтении Корана. Священное Писание не просто читают, а учат наизусть. Вспомнить пророка Мухаммада, да благословить его Аллах и приветствует, и почтить его память сюда приехали жители со всех районов республики. Сегодня каждый желает узнать больше о своем пророке, да благословить его Аллах и приветствует. Мухаммад был последним пророком, да благословит его Всевышний. Аллах его послал нам, всем мусульманам, донести веру Всевышнего. Для этого Аллах ниспослал Коран. Вот там и говорится, что мы все должны жить в мире и согласии, созидая только добрые дела, считаться с родными, уважая старших. Мы все, не различая национальности, цвета кожи и вероисповедания, должны быть едины в добрых делах и чистых помыслах. Об этом и просит посланник Аллаха, которого мы сегодня вспоминаем. Да благословит его Всевышний и приветствует. В Ингушетии почти в каждом доме в связи с этим праздником читают маулид, в котором вспоминают жизнь пророка. В первый день рождения пророка Мухаммада, да благословит его Аллах и приветствует, стали отмечать лишь спустя 300 лет после прихода ислама, а первое упоминание о празднике относится к XII веку. По священным писаниям посланник Аллаха родился в ночь на понедельник. Примечательно и то, что в этом году рождение пророка отмечают именно в понедельник, то есть в день его рождения. В эти дни читают маулид, приглашают односельчан, приводят аяты из Корана, читают дуа, раздают милостыню. Мы часто собираемся вместе и проводим время, читая Коран. Отныне мусульмане Ингушетии смогут читать Коран на своем родном языке. В этот праздничный день в центральной мечети прошла и презентация священного писания на ингушском. Как считают авторы, издание с подробным толкованием поможет лучше понять Коран. Хамзат Тангиев вместе с единомышленниками за год перевели половину Корана. Хамзат считает, что это огромная честь, но вместе с тем велика и ответственность перед Всевышним. Чтобы передать Слово Всевышнего людям, чтобы они получили наставление Всевышнего, для того, чтобы из них выросло правильное, хорошее, полезное обществу поколение. Эту идею поддержал и Юнусбек Евкуров. Он лично следил, как проходит творческая работа у небольшого коллектива. Глава республики с самого начала мероприятий присутствовал на богослужении вместе со всеми верующими. Он также призвал быть милосердными ко всем бедным и неимущим. А в подарок 300 экземпляров Корана раздали прихожанам. Темой праздника этого года стала история культурных и исторических взаимоотношений трех авраамических религий – иудаизма, христианства и ислама. В Совете муфтиев России считают, что в современном мире целостность и принятие единства в многообразии является одной из основных ценностей человечества. Магомед Асканов, Гапур Чаркиев, Новости 24. Представителей печатных СМИ с профессиональным праздником Днем российской печати поздравил Юнусбек Евкуров. Встреча прошла в стенах НТК Ингушетия. Встретились представители десятка изданий. Глава республики отметил, что печатные СМИ – это одно из важнейших направлений в развитии региона. Не обошлось и без подарков. Редакции газет «Вести Малгобека», «Знамя труда» и «Народное слово» получили новые компьютеры. Корреспондентам литературного слова подарили необходимый для работы ноутбук. Остальным гостям вручили не менее ценные подарки – телевизор, айфон и ноутбуки.
республики. После торжественной части и вручения грамот и подарков встреча проходила в непринужденной обстановке за чашкой чая. Юнусбек Евкуров предложил журналистам проводить выставки своих печатных изданий на НТК «Ингушетия». Эффективно вести профилактику правонарушений можно только объединив усилия правоохранительных органов. Об этом шла речь на заседании, которое провел председатель правительства Ингушетии Абубакар Мальсагов. Утверждена республиканская целевая программа по профилактике правонарушений, координатором которой является Министерство по внешним связям, национальной политике, печати и информации республики. В 2012 году в рамках реализации данной программы Миннацом были произведены денежные выплаты за добровольно сданные предметы вооружения 52 лицам. Значит, в списке представлялись МВД Республики Ингушетия, и мы, наше министерство, на лицевые счета тех людей, которые сдали вооружение, перечисляли определенные денежные средства. В качестве новшества, что мы предлагаем по сравнению с предыдущими годами, это ежеквартальное заслушивание по графику органов местного самоуправления по вопросам организации ими работы по профилактике правонарушений на местах. Необходимость данной меры, на наш взгляд, обусловлена тем, что, во-первых, какие бы грамотные решения не принимались без их реализации на местах, не будет действенного эффекта, это раз. А во-вторых, ежеквартально мы формируем форму статистической отчетности профилактики КП, в которой включается раздел по деятельности муниципальных образований. Сталкиваемся с такими безобразиями, которые свидетельствуют, что если работа на местах ведется, то она носит только формальный характер. Стройка, которая необходима жителям и в первую очередь детям. Новый коррекционный центр для малышей с ограниченными возможностями откроется через 2 месяца в Нижних Ачулуках. Учеба для них перестанет быть мечтой, и уже скоро необычные дети смогут, как и здоровые сверстники, сидеть за партой и решать задачи. Зарима Бекова проверила ход работ. Строительство специализированной школы, не имеющей аналогов в Северо-Кавказском федеральном округе, было начато еще в октябре 2010 года. Но из-за недостатка финансирования стройку пришлось приостановить. Впрочем, все трудности уже остались позади. Сейчас на стройплощадке работа кипит до поздней ночи, ведь открытие планируют уже в марте этого года. В коррекционном центре, рассчитанном на 290 человек, создаются все условия для успешного обучения и комфортного проживания детей с ограниченными возможностями. Он состоит из 12 двух- и трехэтажных блоков. Это лечебные, спальные, учебные и административные корпуса. Есть бассейн, спортивный зал. Общая площадь всех построек почти 30 тысяч квадратных метров. Центр занимает более 5 гектаров земли. Качество работ отвечает всем требованиям. И заказчики, и все контролирующие органы отмечают, что у нас качество хорошее. Мы сами себя не хвалим, но они отмечают. И в наших исполнительной документации есть отметки, что работы нами выполняются качественно. Сейчас идут отделочные работы. Уже провели свет, отопление, кладут плитку. На стройплощадке трудится более 200 рабочих, в основном из Малгобекского района. Я занимаюсь этой плиточной работой, как наша отделочная работа в этом коррекционном школе. Условия тут все нормально, успеваем, сроки, питание тут столовая хорошая, питается, все люди довольные. Насчет зарплаты нормально, пусть вовремя отдают. На прилегающей территории планируют соорудить футбол.